Сегодня, в эту ночь, я дарую тебе силу костра любви. С этим костром, как только он погаснет, ты забудешь про свое прошлое. Ты начнешь любить себя. Ты станешь лучше. Ты будешь жить сегодня, а не вчера. Я дарую тебе любовь. Любовь дарую я тебе к себе и к ближним, окружающим тебя людям. Живи только сегодня во имя костра любви и счастья.